Книга записана по заказу издательства «Умма». Эту и другие книги можно найти на сайте musulmanin.com. Глава 43. Слова поминания, произносимые при чихании. Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту. И если любой из вас чихнул и воздал хвалу Аллаху, альхамдулиллях, всякий, кто слышал его, обязан сказать: «Ярхамука Аллах», да помилует тебя Аллах. Что же касается зевоты, то она от шайтана. И если любой из вас захочет зевнуть, пусть подавляет зевоту, как только может. Ибо поистине, когда кто-то из вас зевает, шайтан смеется над ним. Аль-Бухари, Абу Дауд. Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если кто-нибудь из вас чихнет, пусть скажет «Альхамдулиллях», хвала Аллаху, и пусть его брат или товарищ скажет ему «Ярхамука Аллах», да помилует тебя Аллах. И когда он скажет ему «Да помилует тебя Аллах», пусть чихнувший скажет ему в ответ «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум», да ведет вас Аллах правильным путем, и да исправит Он ваши помыслы. Аль-Бухари. А в случае Абу Дауда говорится: «Хвала Аллаху в любом случае». Абу Дауд. Абу Муса Аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, передает: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: когда кто-то из вас чихнет и воздаст хвалу Аллаху, то пожелайте ему блага, а если он не стал воздавать хвалу Аллаху, то не желайте ему блага». Муслим Ахмад.